Давайте сегодня напишем красивый пейзаж с горами, рекой и маками на переднем плане, осенне-фиолетовым. И пишем горы. Заполняем все до линии. Все, что вдали у нас очень светлое. А наверху можно чуть-чуть посветлее сделать. Далее охра, плюс желтый, плюс белила. Я беру красную светлую, это такой яркий алый цвет. И сиену жженую. Набивными где-то добавляю свет на наших маках. Где-то на переднем плане, в серединке. Вот туда вот дальше к желтому можно не заходить. Еще вот подсвечиваю горизонтальными линиями нашу.